Здравствуйте, с вами канал Анна Песева. Так вот, сегодня я хотела открыть одну жевалку, которую мне сегодня купили. Так вот, выглядит она вот так. Тут нарисована радостная Твайлайт, Малитл Пони нарисована. Тут еще написано жевалка плюс тату. Тату очень красивая, но я даже не знаю, что мне тут попадется. Там немного просвечивается, но вообще не видно сейчас я открою, и мы увидим. Раньше у меня было две скута лун, одна принцесса луна. Вроде бы там еще принцесса Селестия была, я не помню. Еще там у меня была Твайлайт, Рэмпл Дэш, две штуки, Свити Бэль и Эппл Бум. Сейчас я тут так вот, мне сегодня очень повезло, потому что у меня сегодня выпала принцесса Селестия. Хотя я их уже все тату куда-то делаю. У моей подруги было э, несколько тех штук, которые у меня тоже были. У нее была принцесса Луна, а у меня вот принцесса Селестия. Вот такая вот она красивая. Если честно, говорю вам сразу, никогда, никогда не клеить их. Они очень-очень плохо отмечаются. Я все делала, как тут написано сейчас. Тут даже не написано, тут просто показано. Тут надо развернуть то там просто такие бумажки, такие гладкие. На книжке что-то там расплющить, на руку там положить, раздавить ее там опять и снять. Но там ничего не будет, там я не знаю, половины принцессы Селестии даже не будет. Поэтому сразу говорю, лучше хранить. И переходим мы к этой конфетке самой же. Вот такая вот розовенькая конфета, очень твердая. Я ее положу, я не знаю куда. Сюда. Прекрасно Ну и так вот. Через 4 дня начинается один Святого Валентина, я буду э, как бы делать Валентинки. Я может его покажу в этом, ну, в другом видео. Итак, тут написано жевательная конфета на палочке. Ну, короче, тут всякие такие сердечки. Там написано по Little Pony. Всем спасибо за просмотр. Покупайте конфеты, но не клейте. Не забывайте мой совет. Я уже так пробовала. Всем до свидания. С вами был канал Написано. Подписывайтесь. Ставьте лайки, ставьте пальцы вверх, пишите хорошие комментарии. Всем до свидания.